Приветствую. Сейчас доделаю техническую часть. Здравствуйте, и, наверное, начнем с того, что я представлюсь. Меня зовут Лиана Димитрошкина, я академик Европейской академии естественных наук, Ганновер, Германия, член профессиональной психотерапевтической лиги России, автор нескольких интернет-проектов, более 30 книг по психологии семейных отношений. И я здесь с вами, потому что меня пригласили поговорить о детских болезнях. Что может сделать мама, чтобы помочь ребенку быть здоровым? И можно ли это сделать что-то маме? Или надо вот гоняться за ребенком со шприцом и пилюлей? И это на самом деле достаточно важная тема. И достойное внимания, безусловно. Я предложу вам сделать маленькую практику для того, чтобы вы на своей шкуре, на своем теле уловили те движения, которые происходят с вашими детьми. И просто сейчас представьте себе, что вы ребенок, которого забирают из садика. Вот мама пришла, вы весь день играли, брали, бегали, шалили. Мама пришла, чтобы вас забрать из садика. И вот она берет вас за руку, маленького ребенка. И вы ощущаете свою маму. А мама целый день, как заведенная белка в колесе. Ее начальник вот так, а она слова сказать ничего не может, все глотает. Потом свекровь позвонила, и она тоже все глотает. Потом старшая дочь позвонила и сказала, что надо прийти в школу, чтобы там в школе окна помыть. Осень на дворе. И куда деваться, она соглашается. И вот она берет ребеночка, и почувствуйте, как себя чувствует ребенок, что в его теле, что с ним меняется, что с ним происходит. Ощутите это тело ребенка, просто тело, телесное послание. И если вы подключились к этому, вы однозначно почувствуете, что ребенок начинает напрягаться. Он чувствует ваше напряжение, считывает его, а вы не проявляете это напряжение. И что происходит? Ребенок жертвует своей попой и говорит, как бы, мама, сорвись на мне, пошлепай меня, накажи меня, и тогда у тебя не будет инфаркта. И, наверное, вы можете вспомнить такие эпизоды, когда забираешь ребенка из садика, и, слушай, дай умереть спокойно, но это уже вроде дом, уже близко, дайте дойти только, вот садик и забрал, да? И его прямо вот он, пока ему не нападашь, он не успокаивается.
Пока ему не нападашь как следует, он не появляется вообще, не проявляет здравый смысл и не возвращается в реальность. Он просто издевается, кричит внутри такая мама. И срывается на него. И ребенок становится шелковый. И ребенок становится шелковый, и это не потому, что ребенок гад, а это потому, что это вопрос вашего выживания. То, чтобы вы смогли сбросить свое напряжение, это вопрос вашего выживания. И ваш ребенок, соответственно, реагирует. Моя практика, я больше 10 лет практикующий психолог и очень сейчас такой высокооплачиваемый, много очень у меня студенток, учениц. Моя практика многолетняя показывает, что если ребенку нет 7 лет, то, как правило, за причиной его болезней нужно идти к маме. Как правило, причина болезни ребенка лежит в матери, потому что мать и ребенок, когда он маленький, они связаны как два сообщающихся сосуда. И если давить на маму, и мама это никак не проявляет, то это давление выходит через ребенка. Помните картинку из физики за 6 класс? Это то, что происходит с детьми, когда они жертвуют своей попой, чтобы дать нам разрядиться. Дети беззащитны перед нами. И они проявляют то, что мы не проявили. Они проявляют то, что не проявила мать. Они проявляют то, что не проявила, не проявленные эмоции. И у меня есть целая серия передач, вещаний, эфиров на победимаутизм.ру про то, как связаны болезни ребенка и то, что происходит с матерью. До 7 лет, если ваш ребенок, то, что происходит с вами, проявляет малыш. Я вижу здесь много новых людей, я представлюсь. Меня зовут Лиана Димитрошкина, я психолог, автор более 30 книг по психологии отношений, директор Института изучения аутизма. С мужем у нас проект «Институт семейного счастья», муж тоже психолог. На прошлой неделе меня избрали членом Европейской академии естественных наук в Ганновере, Германия. И сегодня мы говорим о том, что может сделать мама, чтобы помочь ребенку быть здоровым от кашля до аутизма. Один из моих проектов называется «Институт изучения аутизма». И там мы работаем только с матерями. Только с матерями, потому что даже такая чудовищная болезнь, как аутизм, она относится к родовым болезням. Она относится к болезням, которые идут из родовых программ вредоносных. И когда мы работаем с матерями, детям становится существенно лучше, и есть случаи снятия диагнозов. И более 100 человек идет по программе, каждый месяц выкладывают итоговые отчеты на общее чтение. Вы можете зайти на форум в раздел итоговых отчетов и почитать, чтобы посмотреть, что даже в тяжелых болезнях, даже в тяжелейших болезнях, если мы работаем с матерями, если мы работаем с самими собой, есть очень хороший ресурс и очень хорошая положительная динамика.
У меня был такой случай. Когда-то я сделала вебинар, коротенький, ну, 2-часовой, что ли. Назывался «Прощай, комплекс хорошей девочки». Ну, извините, я говорю без перерыва. «Прощай, комплекс хорошей девочки» или «Как научиться говорить «да» себе и начать говорить «нет» другим». Вот этот момент, когда мы не соблюдаем свои границы, когда ваши границы нарушаются, может у вашего маленького ребенка проявляться через аллергические реакции. На ровном месте. Бац, и аллергии. Если у вас нет ресурса проявлять свои негативные эмоции, вы такая прямо вся милая, такая вся хорошая. Первое, что начинает, вот ребенок так зажимается вместе с вами, да? Зажимается. И первое, что происходит, он начинает кашлять. И кашель этот может быть проявлен очень сильным и никакому лечению не поддающимся. Обязательно сохраним эфир. Спасибо. Никакому лечению не поддающийся. У меня был такой случай, я вот начала рассказывать про этот вебинар, про хорошую девочку. Там тоже был маленький эпизод в этом вебинаре. Он звучал примерно так, как ребенок хорошей девочки, хороший ребенок хорошей девочки, реагирует телесно. Да? И там как раз я рассказывала, вот так вот начинается, там кашель, то да сё. Через 2 месяца я получила отзыв. И девушка, которая написала, что я 40 дней выполняла практики из вебинара, там учились, как перестать быть хорошей девочкой. Книжку можно найти, она стоит там, не знаю, копейки, $2. Просто там достаточно большой объем практик, которые надо выполнить. Это вот так не расскажешь. Но, по крайней мере, могу рассказать о том, какие результаты. И вот кашель, который слышали все соседи, которые 2 года не могли вылечить ни пилюлями, ни физиотерапией, ни какими-то примочками, припарками, банками, горчичниками, уколами. Ничто, ни сиропа, ничто не помогало. А тут мама работала с собой, и кашель прошел. Кашель, кстати, одна из первых реакций. Кашель и аллергии. Одни из первых реакций, которые дают дети, маленькие дети, показывая, что у мамы что-то не так. То же самое про аллергию у детей. Внимательно посмотрите, от кого вас трясет, от кого у вас аллергия. И если это какой-то человек, с которым вы не можете установить дистанцию, ну, например, это может быть свекровь, да? Или, например, бывший муж, и у вас нет никакого ресурса и каким-то образом поставить их на место. Вы мягкий человек, вы тихий человек, вы эмоционально нежный такой человек. 2 первых движения, которые происходят у ребенка: аллергия и кашель. И я вам сейчас дам практику, которую денег не стоит. Но если вы ее начнете делать, однозначно это поможет вам в том, чтобы освободиться от напряжения внутри. И практика очень простая. Берете тетрадь за 2 копейки. Уединяетесь. Некоторые мои ученицы уединялись в туалете. Потому что маленькая квартира, и просто нет такого места, где прибиться, чтобы тебя не видели. И вы просто тупо
Пишите, строчите. 3 страницы за не дольше, чем 15 минут. Свои чувства, эмоции за день. Чувства, эмоции за день. Опять она звонила. Да сколько можно меня мучить, да чтобы ее разорвала и шлепнула. Вы пишете все, не подавляя. Ты же разорвала и шлепнула. Я приличный человек. Как я могу это делать? Да? Вы платите своим здоровьем. Чтобы научиться по-другому реагировать, это специальная работа. Тоже есть у меня тренинг, там, свекровь из этих проблем в подруге. Да? Это специальная работа. Но если у вас нет ресурса делать эти все специальные работы, хотя бы дайте себе подарок 10-15 минут в день с тетрадочкой. Пишите, сливайте весь дневной негатив, а потом порвали на мелкие кусочки. Утопили в унитазе и внимательно смотрим, как уходит вода и уносит эту всю дрянь. Понимаете, пока вы это не вылили, оно внутри вас. И, может быть, вы 40 дней будете... Слова одного хорошего у вас не будет в вечернем вашем дневнике. Я когда свою автобиографию писала, это очень терапевтичная работа, кстати, если хотите знать. Нужно написать, просто тупо написать свою автобиографию в каком-то запароленном файле. Очень терапевтично. Так вот, я на 100 страниц у меня слова доброго не было. Я росла не на помойке, не у бомжей, которые меня били и насиловали. Но я пока не вылила весь этот негативный объем, я не получила доступа к хорошим воспоминаниям. Потому что что мы делаем, когда мы не можем, нам больно туда смотреть? Мы вообще отворачиваемся. И, например, за 2 класс я не помню ни хорошего, ни плохого, вообще ничего. У меня там черная полоса. Понимаете, о чем говорю? Так вот, чтобы дать себе хоть какой-то продых, чтобы дать себе хоть немного поддержки, дайте себе 10-15 минут. Чтобы вечером написать свой дневник чувств и эмоций и весь негатив смыть. Наблюдать — это не фигура речи. Это очень... У нас есть определенные такие нейронные связки с нашими анальными проявлениями. Поэтому, если вы порвали негатив, исписанный за день, и утопили в унитазе, то не поленитесь, еще 30 секунд проводите. Это очень важно. Спасибо, мои дорогие. Небольшая практика вам была о том, как облегчить ситуацию в эмоциональном плане. И небольшая практика в самом начале, как реагирует тело ребенка. С вами была Лиана Димитрошкина, автор 3 интернет-проектов «Институт семейного счастья», «Победим аутизм», академик Европейской академии естественных наук, действительный член психотерапевтической профессиональной лиги России, автор более 35 книг по психологии отношений. Всего вам хорошего. До новых встреч. Приходите.